Если сборщик услышит смех. Я услышал! Здесь смех, значит, довольство и достаток. Значит, вас можно обложить еще одним налогом. Именем дракона! Пригодится дракону. Мой мяч! И наш рис. Что делать? Сотни лет дракон царит над страной. Люди рождаются и умирают, а дракон по-прежнему велик, могуч, страшен. Никто не видел его, но все живут под тяжким гнетом его власти. Никто не помнит, когда он родился, и потому никто не знает, когда он умрет. И ни один человек не вышел на бой с драконом. Были такие отважные, но никто из них не вернулся. Гудит большой гонг. Это смелый человек вышел на бой с драконом. Хочу освободить людей. А что несут твои слуги? Царские одежды. Я облачусь в них, когда захвачу власть. Ты хочешь власти. Что ж, войди! Bum, bum, bum.
Эй, Маунктин! Если дракон услышит музыку... Он услышал! Здесь музыка, значит веселье, значит довольство и достаток. Значит, вас можно обложить еще одним налогом. Именем дракона! Мальчик, ты хочешь победить дракона мотыгой? От стариков я слышал, в озере, где мы ловим рыбу, живет старая мудрая черепаха. Она знает, как победить дракона, но свято хранит эту великую тайну. Эй, отворите! Я пришел сразиться с драконом! Зачем? Чтобы освободить людей! А зачем эти пустые мешки? В них я сложу все богатства, которые захвачу, победив дракона. Ты хочешь богатства? Что ж, войди!
дам тебе все, что ты пожелаешь. Не ты ли та черепаха, которая хранит великую тайну? Многое хранится в моем озере. Вот, погляди. А зачем мне золото? Его все равно отберет дракон. Это и есть твоя тайна. Нет, это всего лишь золото. А вот полюбуйся. Мне нечего украсить таким камнем. Это твоя тайна? Нет, нет, это всего лишь драгоценный камень. А вот... Причем мне не страшен дракон! Теперь я знаю, это твоя тайна! Нет, нет, нет! Это всего лишь оружие. Оно может победить дракона. Но только одного дракона. Разве есть еще дракон? Да, уже есть. Гляди вокруг, гляди в себя, и ты его увидишь. Будь осторожней. Спасибо за меч. Спасибо за совет! Теперь ты дракон. Но я не задумался над его словами. Вошел в сокровищницу дракона. И золото овладело мной. Я забыл свою мечту освободить людей. Я стал хранителем сокровища. Хранителем более ревностным, чем прежний дракон. Постепенно я сам стал драконом. Ты стал драконом, потому что никогда не был человеком.
Победа чуть было не сделала меня драконом. Возьми же свой меч и храни его. И пусть сильная рука поднимет его на всякого, кто станет притеснять людей, на всякого нового дракона.